Есть? Ильич, поздравляем с днем рождения. Лучший подарок тренеру на день рождения, это, безусловно, победа. Долго вы к ней шли, тем более, что это первая победа в нынешнем сезоне на родном паркете. Да, мы к ней долго шли. И я хочу поздравить наших болельщиков, которые терпеливо ждут и надеются в каждой игре на победу. И мы стараемся в каждой игре эту победу получить. Но так уже сложился этот сезон, что в девятой игре нам только удалось собрать команду, чтобы не было ни больных, ни травмированных, и чтобы тренер был на скамейке. Это первая игра, когда все игроки были на месте, и тренер был на скамейке. Поэтому Это имело свое значение, и может быть поэтому мы как бы уверенно сыграли в концовке то, чего не хватило в Черкасах, то, чего не хватило в Одессе. В Одессе мы играли без Хохоника и без Амаэры. Для нас это большая потеря. В Южном мы играли без Хохоника, Амаэры и Канате. вот, Понятно, что сезон это такой сложный, что команды многие играют без больных, болеющих игроков, с тяжело восстанавливающимися. И как бы я думаю, что в этом сезоне не принято жаловаться на это. Поэтому мы и не жаловались, играли, проигрывали, терпели, шли дальше. Но ну вот пришло время, когда мы первый раз сыграли полным составом. Я рад, что мы выиграли. И я думаю, что это как бы первый шаг из подвала наверх. Мы отдаем себе отчет, что за медали, наверное, в этом году сложно будет бороться, но попасть в плей-офф для нас задача номер один. Дэри Колтер, его сегодняшний дебют в составе МБК Николаев. Как вы характеризуете его действия с стартового ночи? Я очень доволен его игрой. Я доволен, что мы подписали его. На мой взгляд, он заметно сильнее, чем э, Иларион был. Но, как бы чтобы понимали, э, почему мы так сделали, мы рисковали. Но Иларион был в Норвегии и мог прилететь на следующий день после подписания контракта и мог усилить нашу команду, как мы надеялись, в Южном и в Одессе уже. И ему не нужна была акклиматизация. Но, к сожалению, его уровень был не такой, как мы ожидали. Вот. И не получилось так. Поэтому мы получили время, чтобы подготовиться и выбрать кого-то, кто есть на рынке. Мы посмотрели, опять же, много игроков, выбрали Колтера. Дерека, это решающим было то, что он играл в Украине и знает как бы и уровень лиги, и уровень жизни. И э, он откликнулся на наше предложение, приехал. И я думаю, что он уже сегодня усилил нашу команду. И мы ждем еще большего усиления, потому что ну, он еще меньше недели в Николаеве. Он не знает нашей системы, он ошибается в защите. Но индивидуально он сильнее, командно он сильнее. Поэтому мы ждем улучшения игры с этим первым номером. К сожалению, не все наши игроки показывают тот уровень, на который способны. И я надеюсь, что они тоже будут улучшать свою игру. И когда все выйдут хотя бы на уровень формы выше средней, я думаю, что мы будем в каждой игре опасны для любой из команд. Приобретения еще будут? Иностранных приобретений не будет. План на сезон был такой, что должно было быть три легионера. Но в связи с тем, что Клим Артамонов уехал уже изъявил желание покинуть клуб и уехал уже когда начался сезон. И в Украине нет игроков свободных уровнях клима поэтому приняли решение взять еще одного иностранца с тем условием, что за те же деньги и вынуждены играть в смену. Потому что одновременно на корте может быть только три игрока, и это проблема и для баскетболистов, и проблемы для тренера, потому что. Иногда хочется поставить четвертого иностранца, и надо следить за тем, чтобы не сделать такой ошибки. Николаев, календарная встречи Больше в нынешнем году домашние не проведет здесь. Только Кубковая придет. Только, только Кубковая. Насколько сложно, да, что вот сейчас целый месяц будут разъезды. Ну, это, это, это э, финансовая нагрузка на клуб в первую очередь. Потому что в эмоциональном плане, мне кажется, что нам даже легче играть на выезде. Потому что мы привыкли, что надежда, я не говорю там про всех игроков, да, но ну, Адедеран, Хохонник, тренерский состав. И вообще любой ждет в домашнем матче зрительской поддержки. Да, мы привыкли, что надежда все время гонит команду, которая дает дополнительный плюс, а ты выходишь и играешь в гробовой тишине. Это хуже, чем в чужом зале в, рыбовом, в рыбовой тишине. Поэтому мы не чувствуем разницы, что мы играем дома или на выезде. Может быть, даже нам чуть-чуть легче на выезде играть. Но вопрос только финансовый, это финансовая нагрузка. Может быть, может быть, так все сложится, может быть, к весне пустят болельщиков, потому что баскетбол без болельщиков, спорт без болельщиков, это совершенно не то. Чему мы стремимся, особенно в Николаеве, в городе, где очень любят баскетбол и где это часть жизни болельщиков. И я со многими в переписке состою. И люди просто страдают, и мы тоже страдаем от того, что играем без болельщиков. Спасибо. Удачи вам в следующем поединке. Еще раз днем наружу. Спасибо большое.